испугаться может. Так испугаться еще может. Почему так испугаться еще можно? Отойди, Ритусь. Ты тронула его ногой. Ой, тут обувь. Убирай сапоги свои, Рита. Чего? Ну, чтоб не мешали. Видела? Да. Отходи, Рита, отходи. Мне пора в моем доме убирать. Сейчас. Берем сапоги с дороги. Жик. О, съел мусор. Так, а почему мы до конца не доехали, интересно? Ну, Саша, что будем делать? Боишься или пойдешь догонять? Сегодня наш пылесосик будет делать препятствия. А я буду учиться пылесос дорабатывать. Закрой дверь в свою спальню, Риточка, чтобы он туда не заехал. Почему он туда не заехал? Ну, у тебя там твой домик, который ты построила. Засосет и сломается? Да, И засосет? да. Включи свет, Рита, здесь в коридоре. Я буду сегодня делать им препятствия. Так, ну что, обступили со всех сторон, я смотрю, пылесос. Сашка. Я сегодня учусь пылесос. Такой, чтобы он не делал. Рита, он сейчас на тебя... Отойди, Рита, от него, пожалуйста. Он не может проехать. Он смотрит... Саш, а ну-ка. Словил? Поймал, Сашка. Все, молодец. Все, хватит. Все, Рита, отойди от него. Пусть он отсюда выедет. А ну-ка, выйдет он отсюда. Мне пора в дом. У меня там еще куча дел. Иди. Все, он поехал. Жик. Да, Санечка? Ой. Ладно.